Тональный крем портит весь макияж. Да, я выгляжу как городская сумасшедшая, и что? Могу себе позволить еще и тушь на губы нанести? Сода, ну зачем так много? Сегодня затестим все. Сегодня на моем обзоре бюджетная косметика соды от L'Etoile, а вернее новинки соды из базовой линейки. Проверим, превосходят ли они по качеству продукты из прошлых линеек и насколько хороши обновленные формулы. Сделаем целых 5 разноцветных макияжей и выберем самое лучшее. Привет, котята! С вами Лена Ягермис, и на моем канале много интересных и полезных видео о макияже, стиле и обзорах косметики. В продаже вся эта косметика появилась еще с Нового года, но я тот еще слоупок. Распаковка нахуй! В этой коробке прям вообще много... Сегодня на обзоре бальзамы для губ, цветные туши, черные туши, огромное количество цветных подводок, бронзеры, румяна и новые тональные крема. В этом видео будет очень много ярких макияжей с цветными ресницами, с креативными стрелками. В общем, постараюсь зарядить вас вдохновением, ведь с наступлением тепла и весны так хочется выглядеть ярче. Я сегодня с такими кошачьими ушками, потому что дизайн у соды безумно милый. Здесь везде разноцветные кошачьи лапки. Нафаня, как тебе? Как тебе Нафань? Нафаня уже ждет, когда мне на обзор наконец-то пришлют коробку Шейба. А то, господи, да чё ей эта косметика, а? Но перед тем, как начать, поддержи это видео лайком, подпиской и комментарием, чтобы помочь продвинуть мои ролики на просторах Ютуба. И начнем мы обзор с двух таких замечательных повязок для волос. Одна с Hello Kitty, другая с Куроми. Это связано с осенней коллаборацией соды и Санрио. У меня на канале вышло даже целых 2 больших обзора с этой косметикой, с яркими, милыми и альтовыми макияжами. А вот это, видимо, запоздалое продолжение той линейки. Очень удобно в них умываться, делать маски и макияж. Конечно, торчат тут везде немного ниточки, но к Hello Kitty у меня особо претензий нет. Но вот Куроми хотелось бы увидеть более мрачных, черных оттенках, потому что, как по мне, это прям чересчур мило. Все же Куроми это такая сучка, оторва. Для первого макияжа я уже подготовила лицо и теперь хочу нанести тон. Насколько я поняла, этот тон в стекле более стойкий и матовый, а тон в тюбике с естественным финишем и более легкий. Давайте в первом макияже попробуем его. Очень непонятное описание на сайте L'Etoile, да вообще в принципе на все эти продукты. Водостойкий ли тон, плотный или матовый, на какой он основе? Куча воды, ничего не понятно. У меня здесь 2 оттенка. 001 оттенок называется Showtime, третий оттенок называется Milk Tea. Тон внутри с таким удобным дозатором. Вот так выглядят оттенки на руке. Я бы, наверное, перемешала их между собой. Да, я думаю, такой оттенок мне подойдет. С одной стороны буду наносить тон спонжем, а с другой стороны кистью. Самый светлый оттенок идеально подходит для белоснежек, но тональный крем показался мне очень сильно жидким, и за счет этого расход у тонального крема очень большой. В работе дозаторы тоже не особо удобные, как-то они по чуть-чуть из себя выплевывают. С этой стороны буду пробовать кистью. Это действительно легкий тон с влажным финишем. Он не сильно блестит на лице, и в принципе такой финиш меня устраивает, но меня не устраивает сам тон. К сожалению, он подчеркнул все шелушения на моем лице, даже какие-то минимальные, которые у меня были на лбу, которые у меня в принципе не шелушится. Он не особо сильно перекрывает всякие несовершенства, но в принципе чего еще ожидать от тона с натуральным финишем? В общем, мне этот тон, к сожалению, не подошел. Если вы такой тон пробовали, напишите, что вы об этом думаете. Я уже показывала свой фаворит, это вот этот тон из старой коллекции Mermaids. Он тоже с влажным финишем, но более плотный, и он реально делает кожу потрясающей. Я очень надеялась, что здесь они сделают перевыпуск такого же тона, но, увы, этого не случилось. И также я эти тона уже успела опробовать месяц назад, и, к сожалению, тоже ничего дельного не получилось. Также для лица в обновленной линейке есть 2 бронзера. Называется он Vacation Vibe Bronzer. Для любителей такого эффекта отпуска. Я не особо люблю бронзеры, потому что мне уже никакой бронзер не поможет. Мне реально нужен отпуск. Но так как поехать в отпуск у меня возможности нет, я воспользуюсь все же бронзерами. Они представлены в 2 оттенках, более темный и более рыжий. Снова я чувствую узнаваемый аромат сода. И в этом макияже я хочу попробовать бронзер с бананчиками. По нанесению бронзер очень приятный и деликатный. Можно его по-всякому наслаивать. Очень даже неплохой результат. И теперь приступаем к румянам. В коллекции есть 3 оттенка румян. Объем, ну, очень большой, целых 9 грамм, и хватит надолго. Все остальные румяна я покажу чуть позже, но в этом макияже я нанесу вот такие румяна Cherry Cake. Это такой невероятно красивый темный красный оттенок. Мне кажется, это идеальный вариант для любителей всяких креативных макияжей и ярких красных румян. Нанесу их кистью на скулы в технике дрейпинг. Ух ты, вот это пигментация.
Румяна хорошо растушевываются. Нанесу еще румяна на кончик носа, а также воспользуюсь ими в качестве теней, нанесу их на нижнее веко, где уже успел скататься тон. Есть еще новые бальзамы для губ, вот в такой милой упаковке с лапкой. Выглядит мега очаровательно. Запах чудесный. Это самые обычные прозрачные бальзамы. По сути, различаются они только по запаху. Давайте я возьму розовый и нанесу его на губы. Кстати, прикольный бальзам, очень нежный, и он действительно хорошо увлажняет губы. И на серединку губ я также хочу добавить немного красных румян. Да, макияж сегодня будет очень странный, да, собственно, как и весь мой сегодняшний образ, но, по-моему, все вместе выглядит очень мило. И этот макияж я хочу сделать полностью в красно-белых оттенках. Давайте сразу на руке затестим все лайнеры, чтобы понять, с чем нам сегодня работать. Здесь всего 14 оттенков обновленных подводок. Есть и черные, и белые, и разноцветные, и матовые, и блестящие. Мне очень нравились по своей формуле старые подводки от Soda. Вот так в сравнении выглядят старые и новые подводки. И по форме такой вариант мне нравится больше, потому что его намного удобнее хранить. Эти же новые подводки, они максимально разные. Разные оттенки различаются по пигментации. Есть прям плотные, хорошие, какие-то есть полупрозрачные. И как раз, кстати, старые подводки тоже были полупрозрачные, но в принципе мне они нравились. Вообще очень странно, почему они все настолько разные. По возможности тестируйте в магазинах, чтобы не взять какую-то дичь. Самый, наверное, странный оттенок это номер 012 Чигири, потому что в отличие от всех остальных лайнеров он максимально сильно растекся. По стойкости подводки нереально стойкие, с ними ничего не происходит. Насчет стойкости этих подводок можете вообще не волноваться, потому что они не отмываются даже самыми лютыми средствами. В этом макияже я хочу сделать красно-белые стрелки, и я знаю, что многие из вас в курсе, насколько сложно найти хорошую белую подводку и белую тушь. Надеюсь, что сегодня мы с вами отыщем классные варианты. А если вы знаете крутые варианты белых лайнеров, то посоветуйте мне в комментариях. Ну а вдруг нам сегодня с вами повезет, и мы найдем классную белую подводку, которая не будет трескаться. Мне понравился этот мейк, он такой прям колючий, острый. Оттенок номер 007. Сначала нарисую такие странные штучки над складкой верхнего века. И теперь переходим к красной подводке. Оттенок номер 013. У лайнеров очень тонкая и хорошая кисточка, особенно для всякой мелкой графики. Но следует учитывать, что подводка достаточно быстро сохнет. Это хорошо для обычных стрелок, чтобы нигде ничего не отпечаталось. Но когда ты делаешь какой-то креатив и кончиком что-то по чуть-чуть вырисовываешь, это не всегда удобно. Но в принципе это не критично, то есть у многих подводок такая беда. Красная подводка очень хорошая и пигментированная, в складочках нигде не отпечатывается. Она не плешивит, но есть вероятность, что она может растрескаться. К сожалению, белый лайнер себя идеально не показал. Даже несмотря на то, что тут уже нанесены белые тени, он все равно очень сильно плешивел, и приходилось нанести его в очень много слоев. И белая подводка сразу же начала трескаться. Для этого макияжа просто необходима цветная тушь, и цветных тушей тут тоже нереальное количество. Есть просто цветные туши, есть блестящие туши с глиттером, есть черные туши, но давайте сначала все же рассмотрим цветные варианты. Всего представлено 7 оттенков: красный, розовый, голубой, синий, белый, зеленый и фиолетовый. Туши имеют самую обычную щеточку. Щеточка силиконовая, и опять же для меня она кажется большеватой. Все-таки цветные туши частенько идут для каких-то небольших акцентов, типа прокрасить только нижние ресницы. И такая огромная щеточка не всегда удобна. Вот так цветные туши выглядят на ресницах. В принципе, по формуле они все одинаковые, и на ресницах ведут себя похоже. И по стойкости все туши тоже вполне хороши, не осыпаются, водостойкие и не текут. Кстати, тушь уже открыта пару месяцев, и она не засохла. И не воняет вообще. Не, у меня просто со старыми цветными тушами от Soda большие проблемы были. Они мне постоянно чуть ли не сразу приходили сухими. Круто, что Soda изменили формулу и наконец-то эту проблему решили, потому что мне было очень обидно, когда я купила себе 2 цветные туши, начала ими красить ресницы, и произошло... Вот просто На этом глазу белую тушь нанесу на нижние ресницы, а на этом на верхние, потому что я могу. И то же самое сделаю с красной тушью. Хочу сегодня такой фриковый клоунский мейк. Я такой же, как вы, ребят. Я просто не умею краситься, ребят. Ой, сейчас крашу ресницы и чувствую, как у меня тут все трескается и начинает чесаться. Это, конечно, вообще нехорошо.
Не особо понимаю, почему цветные туши всегда по формулам такие странные, вот абсолютно всегда у любого бренда. Они очень сильно склеивают ресницы, не разделяют их. Ну, комочки, конечно, есть, это частенько бывает с такими тушами с цветными. Теперь давайте нанесу красную. До сих пор умиляюсь везде этим очаровательным лапкам. И еще немного белой туши хочу нанести на брови, не зря же я их осветляла. Было бы круто, если бы здесь были бы еще карандаши для глаз, цветные гелевые каялы, которыми можно было бы объединить весь макияж, потому что цветная тушь и цветная подводка без карандаша могут смотреться не очень красиво, то на моих глазах явно не хватало цветной слизистой. Среди новинок также представлены 3 невероятные туши с глиттерами. Это даже больше похоже не на тушь, а на блеск для губ. Туши представлены в золотом, серебристом и голографическом оттенках. Внутри каждой туши достаточно стандартная прямая пластиковая щеточка. В составе тушь не имеет никакого пигмента, то есть это просто мелкие блестки в какой-то связующей основе. Сейчас попробую каждую из этих тушей нанести на свои ресницы без подготовки, а на другом глазу нанесу их на черную тушь в качестве топпера. Блестящая тушь Choose Yours в голографическом розово-зеленом оттенке. Выглядит очень хайпово. Ой, у туши очень сильный, очень ярко выраженный запах, но он хотя бы не мерзкий, ну, по крайней мере, на мой вкус. У нее такой аромат какого-то освежителя воздуха из туалета, ну, только такого вкусненького, дорогого. Определенно эту тушь стоит наносить на обычную тушь в качестве топпера, потому что на моих ресницах эти блестки практически незаметны, эта тушь никак ресницы не удлиняет, не выправляет, не делает их красивыми. Короче, обычные ресницы она вообще никак не подчеркивает. Я думала, что у меня прям все ресницы будут блестеть и искриться, но по факту наибольший эффект заметен на нижних ресницах и на кончиках при определенном свете. Следующая тушь в золотом оттенке, и мне не очень все же нравятся щеточки у этих тушей. Такое ощущение, что они как-то слишком мало продукта наносят, и приходится их наносить в миллион слоев, чтобы было видно какой-то, более-менее адекватный эффект. Тушь склеивает ресницы, в общем, идея очень крутая, но исполнение на любителя. А еще, когда наносишь эту тушь, немного осыпаются блестки на лицо. Третья тушь с серебряными блестками, но когда ее наносишь на черную тушь, как по мне, она выглядит максимально уместно, в отличие от двух остальных тушей. Тушей, а слово тушь вообще склоняется. Очень красивый металлик, прям такая праздничная новогодняя история, или наоборот что-то футуристичное. И если от других тушей мне хотелось какого-то максимального цвета и блесток, то здесь даже небольшое количество этой туши выглядит как металлическое напыление на ресницах. В общем, это определенно мой фаворит, с темными смоки будет смотреться просто мега круто. И этот макияж я как раз хочу дополнить серебряной тушью с блестками. Слушайте, я так подумала, а почему бы не нанести ее на волосы? Мне кажется, на волосах она будет смотреться намного лучше, чем на глазах. Блин, а может это тушь для волос, а я ее на глаза наношу? Я не знаю, честно говоря, что делать. Но вашей сороке все еще мало блесток, так что мне пришла идея добавить блестки еще и в макияж, потому что я смотрю на волосах и уж больно красиво они сверкают, поэтому нанесу блестки от туши при помощи кисточки на верхнее веко. Мне кажется, девиз всего этого видео, потому что я могу. Вау, а вот это выглядит неожиданно круто. Мам, дорогая, какая красота. Ну и еще немного на губы. Очень нравится. Да, я выгляжу как городская сумасшедшая, и что? Сюда, а можно нам, пожалуйста, вот такую же подводку сделать? Видали, что тушь-то творит, а? Макияж для похода в Кабе. Она была анимешницей, которая никогда не смотрела аниме. Ну что, как вам такой макияж? По-моему, очень интересно получилось. Максимально неожиданный результат. Определенно мне понравилась эта тушь. Цветные туши, в принципе, тоже неплохие, но они достаточно обычные. Подводки уже начали трескаться, это не круто. Тональный крем портит весь макияж, на лице он выглядит отвратительно, он весь скатался. А вот румяный бронзер очень хочу похвалить. Также среди новинок представлено 8 различных черных тушей. Сомнительно, ну окей. Сода, ну зачем так много? Давайте проверим, есть ли между ними какая-то разница, потому что на сайте Сода вообще ничего адекватного не написано. На сайте L'Etoile просто нету нормального описания, какая тушь что делает, какая тушь для чего, где какая щеточка. Новый способ свергать вместе сода. Вау!
Черная тушь для ресниц One Princess добавит образу яркости и выразительности. Хватай ее и беги создавать свой невероятный макияж уже сейчас. Тушь Natural Queen – это деликатная тушь для повседневного макияжа. Такой вариант, я думаю, идеально подойдет для легкого дневного макияжа, например, на работу, на учебу или в школу. Щеточка у туши с длинными силиконовыми ворсинками. Она отлично разделяет ресницы между собой и подчеркивает их красивую естественную форму. Но это не лучший вариант для любителей ярких макияжей, потому что ее вам будет, скорее всего, недостаточно. Для макияжа на каждый день – да. Для креативного макияжа и макияжа на вечер – нет. Тушь Volume Skin имеет очень толстую и круглую щеточку, и сама тушь в таком прикольном необычном флаконе. Спасибо, что не самотык. Щеточка очень большая, для меня она прям чересчур большая, и мне страшно тыкнуть ей не туда. Но она и правда делает шикарный объем. Правда, чуть-чуть на нижнем веке я все же умудрилась этой щеточкой промазать, но сделаем вид, что этого никто не заметил. Определенно эта тушь, это точно мой фаворит. Black Swan Mascara – это тушь в эстетике черного лебедя с упаковкой в эстетике косметики из перехода. Чего ожидать от Black Swan? Черных перьев. Это тушь с щеточкой в форме восьмерки. Она очень черная, и она создает мой любимый эффект на ресницах, она их очень сильно удлиняет. Но при этом она не дает какого-то большого объема. Посвящается мне и остальным любителям редких и длинных ресниц. Тушь Independent Lashes вот в таком стильном, модном, молодежном фиолетовом флаконе, и она с очень маленькой и необычной щеточкой. С одной стороны это прямая маленькая щеточка, а с другой стороны там более длинные ворсинки. И прикол этой туши в независимости каждой ресницы. Слушайте, очень прикольный эффект, я впервые вижу такую тушь, которая действительно отделяет каждую ресничку от другой. Мои ресницы стали очень пушистыми, но следует учитывать, что эта тушь не особо добавляет длину. Тушь, которая сделает мохнатку на ваших глазах. Честно говоря, я никогда особо сильно не замечала разницу в тушах. Но в смысле, для меня критерии такие. Есть хорошие туши и есть не очень. Ну типа тушь, которая делает большие ресницы, и тушь, которая ничего не делает. Но сейчас я вижу, что реально все эти туши между собой очень сильно различаются и по формуле, и по составу, и по щеточкам. Так что я для себя сегодня прям Америку открыла. Я действительно была уверена, что все эти туши будут абсолютно одинаковые. Даже вот не собиралась всю эту фигню снимать, как я все эти туши наношу на глаза, но я для вас решила запариться, потому что, блин, на сайте нету никакого нормального описания. И я, честно говоря, сама в шоке от того, что произошло. На сайтах везде просто мега скудная инфа, и мне кажется, что я наговорила в этом видео намного больше, чем об этих тушах знает сам бренд. Тушь Curly Girly – это тушь со специальной изогнутой щеточкой, которая одновременно и красит, и подкручивает ресницы, то есть нам уже с этой тушью не нужен будет керлер. Хотя я вообще в принципе не пользуюсь керлером, я его немного боюсь, потому что для меня это выглядит как какая-то безумная шайтан-машина. Так что меня устраивает мой естественный изгиб ресниц, но в принципе эффект от этой туши тоже очень даже прикольный. Она действительно подкрутила ресницы, придала им изгиб, за счет чего их длина увеличилась, ну, наверное, в 3 раза. Тушь Soda Drama Proof Mascara имеет круглую щеточку, которая, вероятно, должна создать драматичный такой кукольный взгляд. Да, она одновременно и разделяет ресницы, и удлиняет, и подкручивает, и создает эффект накладных ресниц. Ну, короче, такая прям мега универсальная вещь, но она не сделала мои ресницы идеальными, и из-за формы щеточки куда-то тушь было сложно нанести, где-то она ресницы между собой сильно склеила. В общем, какие-то ресницы у меня слишком прямые, какие-то ресницы у меня очень изогнутые, и этой тушью я умудрилась засрать себе все лицо. У меня отпечатки туши на веках и даже на щеках. Тушь Top Striker Mascara – самая стандартная хорошая тушь, которая разделяет ресницы, хорошо удлиняет их и придает им нужное направление. Щеточка у туши самая обычная, дизайн прикольный, и мне очень нравятся подобные эффекты, потому что ресницы действительно длинные и аккуратные. В отличие от всех остальных, эта тушь не водостойкая, поэтому если вы хотите красиво, колоритно поплакать, то это идеальный для вас вариант. И последняя черная тушь – это Extra Skinny, тушь с очень маленькой тонкой щеточкой. Я обожаю с такими щеточками цветные туши, потому что очень удобно их наносить и прокрашивать каждую ресничку. Эта же тушь просто идеально справилась с нижними ресницами, придала им идеальное направление. Но верхние ресницы у меня свои достаточно длинные и хорошие, и этой маленькой щеточке было слишком сложно с ними справиться. Так что с этой тушью мои длинные ресницы торчат во все стороны. Эта тушь идеально подойдет для тех, у кого короткие редкие реснички.
Короче, я в шоке. Лена, бьюти-блогер, 28 лет. Впервые узнала, что туши делятся не только на хорошие и плохие. В зависимости от формы и щеточки, каждая тушь действительно создает свой особый эффект, и ни одна тушь из этих не была похожа на другую. Всю свою жизнь я думала, что все эти приколы с тушами и щеточками это просто маркетинговый ход. А еще мне кажется, что у меня вывалятся глаза, потому что за сегодняшний день я нанесла на себя штук 20 тушей подряд. Кстати, запах у всех тушей есть, но он в принципе не критичный. Никакой косметикой из перехода, никаким обувным клеем и никакой протухшей бабушкой эти туши не воняют. Спасибо, сода. При контакте с водой все эти туши не текут. Они просто разжижаются и снимаются с ресниц такими черными кусочками. Фу, блин, мне бы так хотелось, чтобы мне заплатили за этот обзор, потому что я тут столько информации дала, сколько у бренда, блин, на сайте нет. Не знаю, в чем прикол, но мне под каждым видео с обзором косметики, если я там даже все прям максимально обсираю, все равно находится человек, который напишет, что обзор проплачен. Но, увы, мне никто ни хрена не платил. Теперь хочу вам показать еще несколько разных макияжей, которые можно сделать с цветными тушами и подводками. Постараюсь использовать только продукты от бренда Soda, так что сегодня затестим все. Но для того, чтобы сделать второй макияж, мне потребуется тон. И это тон Undercover Iconic Long Wear Foundation. Тональная основа в стеклянном флаконе, и она более матовая и стойкая, в отличие от того, что мы использовали до этого. И сразу хочу поделиться с вами своей проблемой, потому что на этом обзоре должно было быть два таких тона. Но один из них не доехал. Даже несмотря на то, что сверху он был запакован прочной пленкой, у него просто полностью отвалилась вот эта вот часть. Его было невозможно закрыть, нельзя было его взять с собой, пришлось подарить его подруге. Не знаю, как такое вообще могло случиться, так что если вы будете брать тон в стеклянном флаконе, обязательно проверяйте, чтобы он был целый. Тон у меня в оттенке 02 Ocean Pearl. А здесь у меня что-то отвалилось, или так и должно быть. Обычно в таких тонах должна идти какая-то лопаточка или пипеточка, но здесь просто какая-то отломанная штука. Может быть, она, конечно, не отломана и так на самом деле задумана, но что-то я в этом сомневаюсь. У него, кстати, приятный запах. Так, но на вид пока что он лег нормально. Да, слушайте, этот тон мне определенно намного больше зашел, чем предыдущий. Он уже на лице более матовый, он намного лучше перекрывает все недостатки на коже. Давайте сделаем так. Здесь я оставлю ссылочку на свой телеграм, и еще в течение нескольких дней я буду использовать этот тон. И свое точное мнение насчет него я напишу уже у себя в телеграме. Затем хочу нанести бронзер. Теперь банановый! Бронзер все еще топ. И вот такие румяхи в оттенке Sakura Blossom. Здесь очень интересный, невероятно красивый, необычный оттенок. Он достаточно темный, я даже не знаю, как описать этот цвет. А также еще одни румяна у нас есть с жопкой, и эти румяна сатиновые. В них есть совсем небольшое количество шиммера. Мне кажется, этот оттенок больше подойдет под следующие макияжи. Ой, а мне очень нравится, очень подходит к моему лицу. Я не люблю всякие супер ярко-розовые румяна, но вот это для меня прям идеально. Следующий макияж я хочу сделать в зелено-фиолетовых цветах. Начну с фиолетовой подводки и проведу ей линию над складкой века до середины глаза. И затем закруглю эту линию и уведу обратно. И теперь выделю внутренний уголок глаза. Теперь зеленым цветом рисую обычную длинную стрелку и ввожу форму сюда же, к середине глаза. Кстати, на сводчик зеленая подводка больше всех трескалась. Зеленая подводка, если потереть, например, ватной палочкой или ногтем, начнет отходить кусками. Теперь я хочу верхние ресницы прокрасить зеленой тушью. Темные туши на глазах всегда намного лучше выглядят, чем светлые. А специально для нижних ресниц у меня есть фиолетовая тушь. Не, ну подводки это, конечно, трэш. Пока я красила ресницы и прокрашивала слизистую, тут у меня уже образовалась какая-то непонятная дыра. Я просто в шоке. Ну не должно быть таких подводок в 2024, году. Теперь я хочу добавить розовую голографическую тушь на нижние ресницы. А также, как и в предыдущем макияже, хочу нанести ее на все подвижное веко. И даже я бы попробовала нанести это все в качестве хайлайтера. Господи, вот это тушь, вот это я понимаю.
Короче, это просто пушка, потому что за счет своей составляющей тени не скатываются в складочках века, блестки очень хорошо сразу высыхают и закрепляются. Я не фанат жидких теней, потому что они куда-то где-то скатываются, как-то вот непонятно с тенями перемешиваются, но с тушью таких проблем нет. Тут связующая достаточно хорошо и быстро застывает, и на коже все это держится очень хорошо. На другом глазу я хочу сделать яркий графичный розовый макияж. В этой коллекции очень большое количество разных розовых подводок, причем по цветам между ними разница минимальна, но вот по свойствам они практически все разные. Сначала я нарисую самой яркой розовой подводкой обычную стрелку. Это как раз та самая подводка, которая на сводчах была практически прозрачная, и эту стрелку я увожу вниз. Да, конечно, вы можете заценить, насколько она прозрачная, но это просто какой-то прикол. И да, я ее уже 1000 раз встряхнула и ни хрена не изменилась. Не, ну это вообще трэш. Так подводка выглядит в 2 слоя. И затем я возьму еще 2 розовые подводки, одну в светлом персиковом, другую в алом оттенке. И над складкой века сделаю стрелочку с градиентом. Так, ну с этой стрелкой у меня хотя бы проблем не было. И теперь всю эту ситуацию я хочу исправить при помощи сатиновой подводки. В принципе, немного деликатного блеска она нам добавила, срам прикрыла и теперь выглядит неплохо. На нижние ресницы нанесу розовую тушь. И в уголок глаза нанесу черную тушь Black Swan. Мне очень понравился ее эффект удлинения. Так мой макияж выглядит через 10 часов. Как ни странно, все очень даже нормально. Тушь особо сильно не осыпалась. Единственное, что зеленая подводка вот в этой части сильно растрескалась. С этим глазом все очень даже хорошо. Тон на лице спустя такое большое количество времени мне тоже нравится. Для третьего макияжа я уже нанесла снова этот тон. Мы с вами не пробовали вот этот бронзер с арбузиком. Да, ну собственно он совсем такой уже рыжеватый, совсем для загорелой кожи. Почему-то только бронзеры от Сода выглядят на моей коже нормально. Я не знаю, как это работает, но меня не тошнит от того, что я вижу. Обычно просто все бронзеры на мне превращаются в огромное оранжевое пятно. Если вы тоже, как я, боитесь бронзеров с загорелой кожей, спокойно можете брать бронзеры от Сода. И я хочу добавить в этот мейк румяна с задницей, вернее сатиновые румяна. Этот макияж я сделаю в своих любимых черно-голубых оттенках и начну с черной жидкой подводки. Нарисую ей большую креативную стрелку и уведу ее в складку века. Теперь возьму голубую и синюю подводки и буду рисовать ими рандомные изогнутые линии. И затем голубой подводкой повторяю всю ту же самую форму. По-моему, выглядит очень эффектно, и если бы я делала такой макияж на оба глаза, я бы сделала его разным. Например, что-то типа того. Учитывая такой сложный рисунок, если изменить его форму, то на другом глазу это тоже будет выглядеть уместно и интересно. К сожалению, у меня сегодня нет времени, чтобы повторить все эти макияжи на оба глаза сразу, но моя задача дать вам всякие разные идеи, что можно сделать с цветными лайнерами. На верхние ресницы я нанесу вот эту черную тушь, которая придаст мне офигенный объем. А на нижние ресницы я добавлю голубую тушь. О, она даже не голубая, она прям бирюзовая, она просто идеально подходит под мои волосы. Еще больше креативных идей, ярких макияжей и полезных уроков вы сможете увидеть на моем канале. Не забудьте подписаться и поставить лайк. А также вы всегда можете задонатить на развитие канала на Бусти. Ну и последний макияж на сегодня я сделаю в коричнево-золотой гамме, так что для начала беру коричневый лайнер. Сначала нарисуем самую обычную стрелку. И теперь желтым лайнером я буду делать какие-то рандомные овалы и круги. Один добавлю над складкой верхнего века. Еще парочку кругов обведу вокруг вот этой стрелки. Увы, желтый лайнер прям едва заметен.
На все ресницы полностью нанесу тушь Black Swan для объема. И теперь расставлю акценты золотой тушью, прокрашу ей все ресницы сверху. И не могу не дополнить этот мейк крутыми губами. Рисую контур и заполняю губы вот таким коричневым карандашом от Сода. Да, это карандаш для глаз, но мне как-то пофиг. Помадой от бренда Пастель заполняю губы внутри и добавляю на них золотые блестки. Могу себе позволить еще и тушь на губы нанести. Это прям очень красиво. Ну что, как вам такие идеи для ярких весенних макияжей с цветными ресницами и стрелками? Какой из 5 макияжей вам понравился больше? Я приятно удивлена, потому что формулы действительно изменились. К сожалению, подводки меня не особо порадовали. Они имеют свойство трескаться, но они не текут. Все продукты для лица, особенно румяные бронзеры, мне безумно зашли. И тон в стекле произвел на меня тоже хорошее впечатление. Нравится ли вам косметика Сода? Пробовали ли вы что-нибудь из новинок? Не бойтесь быть яркими, весна — это самое время, чтобы расцветать и экспериментировать. А на моем канале все еще много полезных видео о макияже, стиле и обзорах косметики.